Много знает. Она умная, она умна, она Она работает в школе. Все мамы проходят в школу, все дети идут в класс. Звонит звонок, начинается. Там перемена, Но он мне нравится больше. Писать. Он больше, чем перемены. Урок. Он, он бивает зоти, синие, красные, а, э, анадеви, куйбой, диван. пользуются все люди. Помощью их вот это яки и сказанные Иисусы. всего она синего цвета она, я ей люблю рисовать ее носят в финале ее ластиком не сотрешь. это ручка мама и папа тоже туда ходили Мне Там очень весело там у меня есть друзья то здание куда ходят дети много учителей перемены. Я хочу пойти, чтобы узнать все буквы. Это школа. Это нужно для школы. не нужно учиться. Ну, есть разные задания. Тонкий вот такой. Специальная книжка. Это учебник. Он нужен, чтобы носить там предметы. прямоугольный. Он красивый. Помещается линейка карандаши и ластик. Это пенал. Он тяжелый. У всех детей разный. Родители его не носят. У меня он средний с котенком. Там нарисован котик. Поклад, карандаши, книги. Это портрет. Она нужна всем школьникам. Она, у меня есть маленькие и большие. Нам да? они очень в школе нужны. Шоп. Школ? Музыки синяя с мотоциклом. Заканчивается то, она звонит, заканчивается урок, и начинается она. Она короче чем урок. На ней дети отдыхают. Мне она нравится больше уроки, потому что на них можно стать умным. Это пение. Мы учится в школе и мальчики и девочки. Сестра так уже называется, а я еще нет. Они получают пятерки. А если плохо учатся, то получают двойки. Это ученик. И бывает раз. Пятерки, двойки, двойки, я не знаю. И от задания. Когда я пойду в Oh